Бойова гра, дійсно, дві команди намагалися перемогти. Ніхто про нічні результати не думав. Тому хотіли ми перемогти, але на останній хвилині попросили. Але це футбол, тому в мене претензій хлопців немає, ми не віддавалися було. команда суперника віддати на вершні. Дійсно, до кінця вбились і намагались зрівняти за результатом нічня справедливий результат, враховуючи накал гри, чи все-таки ви більше шкодуєте, що втратили? Ну, я думаю, законовірний результат це нічий. Тому що для нас, для наших людей, були теж моменти, які зірка могла Ну, Я вважаю, що гра вільна допомагає. Славутич Чарина, фартовий стадіон, 4 очки здобули за останній. Ну, особисто для мене тим паче, тому що на цьому стадіоні ще не разу не програли. И просто я думал, конечно, матч. Результат один-один. Если я скажу, что он не отражает происходящее на поле, наверное, будет неправильно, потому что счет он всегда отражает, раз на Но я бы благодарил ребят за очень качественный второй тайм. Ребята очень хотели победить. Сделали все для того, чтобы забить этот мяч. Он пришел не случайно. Они до последнего верили, до, до последнего хотели. Я сказал, что при таком отношении победы будет. Поэтому я доволен действиями своих футболистов, без исключения всех. Спасибо, пожалуйста, ваш вопрос. Да, я... Скажите, пожалуйста, Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, пожалуйста. Могает, пытается комбинировать, при том, что по таким погодным условиям каждое попадание мяча в тело достаточно болезненное. То есть, мяч скользкий, для очень удобный. Может быть, бы играть немножко проще, бить издалека больше, нет? Убить издалека больше. Очень плотно играл Александрия, поэтому мы пытались использовать то свободное пространство. Его было немного для того, чтобы выйти в завершающую атаки. Бить издалека, опять же говорю, что это надо было бы набить метров 40, потому что нападающие были за линией мяча у Александрии откровенно играли на убежание счета, и поэтому нам приходилось использовать фланги, искать эти зоны, чтобы довести атаку до завершающего удара. Были возможности нанести дальние удар, мы пользовались у нас два или три повторных дальних ударов. Все просто еще после расскажите, как вам состояние поля? Тут вчера у нас была уже игра Ну, по данным погодным условиям, состояние поля считаю идеальное. Но, еще раз повторю, целесообразны ли такие принципиальные матчи, как э, звезда э, зерка Александрия и, я уже не говорю про Динамо Киев Шахтер, играть в такое, в такое время, скажем так. Ну и тем более, конечно, 19.30 сегодня великолепная погода была, 12 часов дня, 2 часа дня. Поэтому есть вопросы, есть вопросы, что касается поля, Но по данным погодным условиям, оно великолепное.